Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма у центрі уваги. Наш гість сьогодні секретар Херсонського обкому соціалістичної партії України Романченко Борис Володимирович. Вітаю вас! Здравствуйте у центрі уваги. Сьогодні 17-та річниця прийняття основного закону України Конституції. Давайте згадаємо трошки про історію прийняття основного закону. Ну не секрет сьогодні. що Конституція прийнята 96-му році. К принятию Конституции достаточно много усилий приложила Социалистическая партия Украины и лично Александр Мороз. Фактически не только к принятию, а, а к написанию этой Конституции. На момент принятия Конституции 1996 -го года это лучшая Конституция Европы. Это оценка не украинская. И с того времени прошло достаточно много лет мы видим, как менялась наша жизнь. Эта жизнь претерпевала разные изменения, были разные президенты. Фактически для нас, украинцев, к сожалению, ситуация не улучшалась. Мы видим лишь ухудшение ситуации, но верим и надеемся на будущее. Но случай с принятием Конституции, когда социалисты, инициирующие, прописавшие фактически в основном большей частью этот основной закон, который работает и сегодня, работали в совершенно небольшом количестве в парламенте, но смогли убедить парламент к принятию данного основного закона. Чи можете ви сказати, що Конституція виконала свою задачу за роки незалежності України? Основний закон в будь-якому випадку був необхідний. Конституція прийнята в 96-му році, а Україна стала незалежною в 91-му. Тобто достатньо великий проміжок часу пройшов фактично без основного закону. Принятие Конституции как таковой просто была необходимость и явственная необходимость сказать что конституция выполнила свою задачу исчерпала себя было бы неправильно говорить о том что основной закон можно совершенствовать да действительно его можно и любой закон можно совершенствовать до бесконечности вопрос идет о каких-либо если говорить о радикальных каких-то переменах то я например и мы социалисты больших перемен в этом не видим сегодня мы знаем что создана конституционная ассамблея рабочая группа которая пытается улучшить конституцию или, как говорят народе, переписать конституцию заново. От момента президента Кучмы попытки переписать заново конституцию делались неоднократно. Это было и при президенте Ющенко, сегодня это делается при президенте Януковиче. Но если бы мы украинцы видели более точное и последовательное исполнение, буквы закона конституции, то наверное бы сегодня без улучшений э, или улучшений в кавычках, которые как бы пытаются нам сделать с помощью конституционной ассамблеи, мы бы наверное все ощутили позитив сегодняшней жизни, э, если жить э, придерживаясь буквы закона конституции. Борису Володимировичу, не так давно наш діючий прем'єр-міністр Микола Азаров сказав таку фразу: дуже шкода років, втрачених на помаранчевий експеримент. Відомо, що соціалісти приймали участь у ті роки у конституційній реформі. Розкажіть, будь ласка, на що ви сподівалися, у чому вона полягала, ця реформа, і чи була вона досягнена. Хороший вопрос, спасибо. Дійсно, Нікола Янович революцию, помаранчеву революцію. Обратить внимание на следующее. Предпосылки проведения помаранчевой революции были предопределены. И участие социалистов в, той, в тех событиях 2004 года было с одной лишь целью. Провести демократические изменения в обществе, которые на тот момент... Пообещал кандидат в президенты Ющенко, к сожалению, от которых слова он впоследствии отказался, фактически став сразу президентом. Был подписан меморандум, смысл которого заключался во многом, там много пунктов, но смысл которого заключался в, в одном из основных, из основных пунктов проведения политической реформы. О чем шла речь? Это политическая конституционная реформа которая позволяла более демократизировать общество, давала больше полномочий местным советам и давала э, возможность управлять страной парламента. То есть 450 человек управляют парламентом, и полномочия основные полномочия страны, становятся у действующего парламента. Роль президента, полномочия президента уменьшаются. Подобная схема э, существует, имеет мировую практику. Мы знаем э, премьер-министра Германии Ангелу Меркель сегодняшнюю, да? Но ну, мало кто знает, что в Германии есть президент. В Германии парламентская президентская республика. В Германии парламент решает основные вопросы. Президент лишь утверждает и имеет свои функции. Подобное случилось и у нас. Политическая, первый этап политической реформы начался у нас в 2006 году. И мы помним позитивные перемены на эту тему. К сожалению, политическая реформа была отменена существующим президентом. И благодаря Конституционному суду мы вернулись к тем полномочиям президента, которые были еще при президенте Кучмы. То есть мы вернулись к Конституции формата 1996 -го года. К сожалению, даже по сравнению с президентом Кучмы, Сегодняшние полномочия президента Украины очень усилены. И сегодня на местах вряд ли мы видим определенный позитив этих полномочий, касающихся нашей сегодняшней повсеместной жизни. Это касается как и медицины, это касается социального обслуживания, это касается сферы образования, это касается всех сфер. Но э, демократичнее общество от отмены той политической реформы не стало. И отмена ее конституционным судом, который работает сегодня в ручном режиме, это не есть легитимно. Конституционный суд не имеет права влезать в тело Конституции. Это было сделано неправильно. Но мы социалисты всегда вели себя последовательно, и мы по-прежнему будем отстаивать э, проведение демократических изменений в обществе и в дальнейшем. А повертаючись до реформування основного закону сьогодення, отакі от от переписування Конституції, які наслідки можуть мати, на вашу думку? Так, да, дійсно, тоже, опять же, не є секретом. сьогодні э, створена Конституційна асамблея, которую перший президент України Леонід Кравчук. И смысл создания этого органа — это удоскала, удосконаление Конституции, а по факту действительно переписывание Конституции. Реально переписать ее мало возможно. То есть можно сохранить ее смысл на 90%, но при этом можно прописать определенные вещи, опять же, усиливающие полномочия президента. Надо вспомнить историю, что попытку изменить Конституцию в сторону усиления или продления своих полномочий была и при президенте Ющенко. Сегодня эта попытка осуществляется через Конституционный суд и Конституционную Ассамблею президентом Януковичем возглавляет президент, Конституционную ассамблею первый президент Украины Леонид Кравчук. Это тот самый президент, который был главным идеологом Коммунистической партии Социалистической Украины. Это тот человек, который в дальнейшем был э, в Социал-демократической партии объединенной. Помните Кравчук, Марчук, Ведмачук, Суркис. Это тот самый человек, который был в партии не так в оппозиции Ющенко. Это тот самый человек, который поддерживал Юлию Тимошенко. Сегодня этот человек поддерживает Виктора Федора Янковича. И э, как бы уже из этих соображений, насколько будет правомерно прописана буква закона, который станет основным законом страны в формате Конституционной Ассамблеи, в которую входит достаточно много уважаемых людей. В том числе в Конституционную Ассамблею входил Александр Мороз. И по многим вопросам, который создавал Конституцию, по которой мы живем сегодня. И по многим вопросам, Э, как бы из тех людей формата э, существующей Конституционной Ассамблеи многие люди достаточно достойны. Но э, вопрос, насколько будет, было, будет выполнимо задание по созданию этой Конституции, это вопрос зависит э, не только от этих людей, но и, скажем так, сегодня и от вертикали власти. Увы, это так. Но то, что э, однозначно независимо от улучшений сегодняшней Конституции. Если эта Конституция, этот основной закон будет выполняться, по сути, повсеместно, я думаю, выиграют все. И мы, херсонцы, тоже. Отже, без сомнений, в условиях сегодня Конституция потребует изменений, так? Улучшать можно любой закон. Действительно, я же говорю, что мы, социалисты, стали на путь проведения политической реформы. Но в том формате, в котором планируется изменить Конституцию в формате усиления э, власти президента, это не путь демократичности. Это наоборот идет в разрез тем э, попыткам сегодняшней власти сблизиться с демократической Европой, э, в которой мы видим повсеместно... Улучшаются эти демократические инициативы и те страны, которые нарушают демократию, те страны, которые не считаются с волей народа. Мы видим сегодня в, нашем, в наших телевизорах, в интернете, мы видим, насколько Э, негативно народ воспринимает это, насколько народ выходит на улицу, последние события в Турции, посмотрите. А ведь какой мельчайший повод был всего лишь для того, чтобы десятки тысяч людей вышли на улицу. И посмотрите, как жестоко власть расправилась с ним. Это тот вариант, когда ужесточается, усиливается вертикаль власти. Нам не следует идти по этому пути. Борисе Володимировичу, підбиваючи підсумки, що соціалістична партія планує зробити у найближчому майбутньому для вдосконалення політичної ситуації в Україні. приймалася Конституція 96 1996 -го року, соціалісти були представлені в зовсім совершенно групою. І В дальнейшем, будучи представленими в парламенті совершенно небольшие групи, по моєму було порядка 27 людей, або 24, когда приймався закон о детях войны. Совершенно небольшой группой фракции социалистов были э, блокированы э, повышение пенсионного возраста, был э, достигнут э, блокировка закона о прекращении всеобщего среднего образования. Я к чему это говорю? Это говорю к тому, что у нас есть опыт работы в парламенте совершенно небольшой фракции, когда мы, социалисты, смогли убедить 450 человек следовать тем принципам, которые проповедует Социалистическая партия. Сегодня социалисты не представлены в парламенте. Но как бы партия сохранила свою позицию, партия свою позицию не меняла много лет. И по моему убеждению, достаточно много граждан, если не тотальное большинство нашей страны, они являются социалистами, потому что невозможно не бороться за свои социальные права. Конституция, которая существует сегодня, фактически является социалистической. Она и сегодня прописывает многие права и свободы, которые нет у многих стран мира одной из опасностей, которая сегодня на настоящий момент является попытка проведения референдума за закон, о котором проголосовал тандем партии регионов и коммунистической партии Украины. Мы пытаемся и будем проводить политику по разъяснению пагубности проведения референдума как инструмента, который не является народным волеизлирянием, хотя бы по одной лишь причине, что бюджет на проведение референдума утверждается парламентом. И вы понимаете, чего сегодня, сегодня большинство в парламенте, кто может утвердить бюджет, в зависимости от вопроса, поднимаемого на референдуме. То есть народ не будет иметь никакого отношения и к законам, которые протаскиваются по референдуму. В формате же возникновения новой конституции по информации в корреспонденте есть данные о том, что опасности, на мой взгляд, которые в формате новой конституции будут ну, как бы негативно влиять на развитие Украины. Существует информация о том, что Судьи повсеместно будут назначаться лично президентом, и причем на пожизненный срок. Есть еще ряд других э, изменений и дополнений в новую конституцию, которые планируется ввести существующей конституционной Ассамблеи. Мы на страницах своих газет, выявляя роль своей партии в разных политических заявлениях и высказываниях, в любом случае мы будем бороться за э, оставление и за защиту демократических интересов нашего общества. І просимо всіх бажаючих піддержать нас, піддержати защиту за свої права. Дякую вам за цікаву та змістовну розмову. Дякую. Гостем програми у центрі уваги був секретар Херсонського обкому соціалістичної партії України Романченко Борис Володимирович.